Харьковских мастеров пауэрлифтинга, похоже, вовсе не волнует, куда, к кому и в каком составе жаловать в гости. Действительно, не все ли равно, где побеждать. На этот раз харьковчане отличились с Кирчи на международном турнире Кубок Автономной Республики Крым по силовому троеборье и Кубки Воспора по жиму лежа. Сборная Харьковской области, основу которой составляли воспитанники детской юношеской спортивной школы номер 9, одержала общекомандную победу. Путем личных усилий подопечные заслуженных тренеров Украины Виктора Карпенко и Александра Александра Чернышова залудили на Керченском помосте пять золотых, две серебряные и одну бронзовую награды. В классическом пауэрлифтинге харьковчане сделали победный хитрик. Александр Махов выиграл трофей в среднем весе, Артем Житницкий стол категории до 105 килограммов. А супертяж Виктор Мариненко стал абсолютным победителем соревнований с результатом 835 килограммов. два с половиной кило лидер харьковской команды осилил приседание, 202 с половиной пожалуй, 330 зафиксировал становой тяги. Сергей Чернышов и Денис Тупахин сильнее проявили себя в жиме, соответственно, в весе до 59 и 66 килограммов. Также Чернышов младший и Станислав Алистратов стали серебряными призерами в троеборье, а Владислав Шейнин показал бронзовый результат в упражнении жим лежа.